Партнер наших малышей – санаторий Демидково. Теперь в Демидково есть уникальная новая программа для детей от 4 до 12 лет «Здоровый ребенок». Восстанавливайте силы организма вместе со своими детьми. Здоровый ребенок – счастливые родители. Демидково рядом с вами. Почему у человека стучит сердце? Чтобы жить ему и никогда не умирать. Потому что у нас внутри нас кровь выпускает. Когда, может быть, бегаешь, стучит сердце. Стучит сердце, когда спишь. Стучит сердце, шагаешь, когда... она всегда везде стучит. Потому что он дышит, чтобы мы не умерли. Потому что мы им дышим. Потому что живы. А для чего человеку именно два глаза? Потому что если бы у него был один, то он половины стороны не видел, а другой видел бы. Например, писать когда писать, там, книги читать, еще что-то может быть. Как монстры были, если у нас было 4. Чтоб хорошо видеть. А что нам нужно видеть? Что делаешь? Например, делаешь уроки, разговариваешь, чтобы слева и справа видеть. Из чего делают чай? Из заварки. А заварка из чего? Из чая. Из воды. Травы. Кто такой спонсор? Спонсор. Это сильный человек. А что он делает? Он может поднять гантелю. Может того, кто очень сильный, и он может делать всякие трюки. Например, он может делать сальто, колесо, кувырок. Он может все делать, и он очень сильный. Он маленький, злой. Партнер наших малышей – санаторий Демидково.